Всем привет! Сегодня наше видео о приятных мелочах из IKEA. Металлическая вешалка напольная. Очень удобная вещь. Купили таких две штуки. Одну к мужу в комнату, другую к сыну. Следующая полезная мелочь — это игрушки для пальчиковых игр и развития мелкой моторики. Что это ты спрыгнула с пальца? Привет! Привет! Для хранения этих игрушек и листов из тетради Кумон маленького размера применяем данные коробки. Да, вот, ку-ку. Ой, привет! Привет! Складывай листочек. Ку-ку. Как кролик скажет ку-ку? Ку-ку. Да, зайчик, да? Что там еще у нас есть? Медвежонок есть, да? Вот эти картинки как раз по размеру коробочки. Альбом здесь просто для примера. Формата А4 примерно коробка. Особенность данной коробки в том, что она на липучках. Дно на липучках у нас, да? Вот так. Сверху мы упаковываем. И вторая коробка в этой же упаковке. Тоже называется слактинг. Тоже на липучке. Только разделяется у нас одна из боковин. Вот если здесь ничего не разделяется. Да что такое, малыша? То здесь разделяется перегородкой. Вот такие коробочки получились. Аккуратненькие и красивые. Серые коробки самые большие. Посмотрим, длинные коробочки. Вставить надпись, либо номер коробки. Она отходит здесь. То есть есть отверстие для того, чтобы можно было подписать коробочку и заменить потом эту надпись, что очень удобно. У остальных коробок таких особенностей замечено не было.